Непогода в Ахтубинске разыгралась еще в пятницу. Пожарные расчеты по вызову выезжали не один раз. Горела степь и объекты, расположенные на территории города. В субботу порывы ветра достигали 20 метров в секунду. Ураган валил деревья и рвал провода, вследствие чего села района и отдельные микрорайоны города на протяжении суток оставались без света и воды. Только в городе энергетики устранили 74 порыва электричества. Для локализации пожаров была произведена опашка земель. Областное руководство в помощь городу и району направило дополнительные силы для тушения пожаров и восстановления электричества. Неравнодушные жители также принимали участие в ликвидации пожаров. В настоящее время коммунальные службы продолжают работы по устранению последствий урагана. Очень много было поваленных деревьев. Значит, работали мы в субботу и воскресенье без выходных. То есть в районе 35-40 деревьев упало. Были отпилены, убраны с тротуаров, с дорог, чтобы не мешали проходу людям, проезду автотранспорта. Сейчас занимаемся уборкой и устранением. Как ни странно, но ураганный ветер не помешал работе паромной переправы. Она действовала и в субботу, и в воскресенье. С момента последнего репортажа лишь изменилось место швартовки парома. Сегодня плавсредство переправляет до 4 автомобилей за раз. Дачники просто не верят в свое счастье. Приехал на дачу, наша душа радуется. Паром пустили, слава богу. Очень хотелось бы к вопросу паромной переправы больше не возвращаться, а делать репортажи исключительно о богатых урожаях садоводов и огородников. Правда, после урагана много недозревших плодов оказались на земле. Елена Петченко, Анатолий Калинкин, Юлия Баховская, Ахтубинск ТВ.